Всем привет! С вами Мила Кудрякова, и будем говорить про модный термин, который все сейчас используют. Это выгорание. Много, опять же, знаете, когда появляется какой-то психологический термин, вокруг него начинается много жизни. Все начинают его употреблять в разном контексте, когда нужно, когда не нужно. Короче, давайте сегодня разбираться и очерчивать границы. Выгорание вообще было введено примерно как термин, примерно все десятые, Фрейденбергером, который заметил, что есть целое направление, целая группа людей, которые устали от своей работы. Что значит устали? Они перестали получать удовольствие, они не радуются своим результатам, они находятся в постоянном ощущении стресса, то есть их организм все время в напряжении, они раздражительные, сверхкритичные, у них нет желания идти на работу, нет сил работать, теряется концентрация. При этом это люди, которые обычно себя еще за это и ругают. И говорят: Господи, со мной что-то не так, так не должно быть. И вот эту категорию людей назвали людьми, которые выгорели на работе. И сейчас, по-моему, в 2019 году, если я не ошибаюсь, ВОЗ чуть ли не официально ввел этот термин в международную классификацию болезней. И это признали как отдельным синдромом, эмоциональное выгорание. Всегда встает вопрос: все ли подвержены эмоциональному выгоранию? Во всех ли профессиях это может случиться? Что нам делать, чтобы этого не случилось? Что делать, если это уже случилось, и я уже в эпицентре эмоционального выгорания? Но давайте поговорим, наверное, про факторы, которые влияют на эмоциональное выгорание, и потом уже будем отвечать на все остальные вопросы. Такими самыми, наверное, основными важными факторами является сверхзагрузка, работа во многом с людьми, отсутствие понятного, явного результата своей деятельности и токсичные отношения в коллективе. Что все это значит? Это значит, что мы сейчас все подвержены тому, что мы невероятно куда-то бесконечно бежим и стремимся, и нам кажется, что вот-вот сейчас мы все упустим, сейчас мы не заработаем деньги, если мы сейчас остановимся, то вообще все нахрен развалится и ничего не будет. И часто это эксплуатируется в работе. Когда человек очень старается, хочет сделать все сверхидеально, и для него нету преград, ему говорят: это должно было быть сделано вчера, он говорит: хорошо, я сделаю это вчера. И вот какой-то такой бесконечный бег и увеличение нагрузки, и невозможности, это полное ощущение невозможности остановиться. Потому что если я остановлюсь, меня уволят, я лишусь денег, я лишусь работы, меня никто никуда больше не возьмет, потому что я ничтожество, я не приношу никакой пользы, если я просто сижу и ничего не делаю, проект развалится, я подведу людей и бла-бла-бла-бла-бла. Поэтому человек бежит все дальше, несмотря на свое чувство усталости, несмотря на то, что он перестал много времени проводить со своей семьей и вообще перестал иметь свободное время. Это состояние, в которое человек попадает, и уже как будто бы из него нет выхода. Да? Некоторые психологи говорят, такой невротизм нашего времени. Перфекционизм со страхом оказаться неудел и со страхом не оправдать ожидания окружающей действительности. У нас, знаете, как есть такое: ты должен заработать миллионы, а желательно к 25. Неважно, что ты только что закончил институт, ты уже должен иметь какой-то безумный стаж работы, уже должен много чего уметь, и вообще вперед из песни. Помимо этого, часто та работа, которой мы занимаемся, она не дает явных результатов здесь сейчас. Знаете, самый явный, наверное, пример отсутствия результата работы – это у врачей. Это, знаете, самые довольные врачи – это хирурги. Отрезал, сразу видно.
прижил, тоже сразу видно. Все хорошо, и человек никуда не денется, ему придется у тебя долечиться, потому что он просто тупо лежит в больнице, ты можешь сходить его проверить. А вот всякие терапевты, гастроэнтерологи, неврологи и люди вот таких направленностей, да, к ним очень часто люди приходят, они что-то им говорят, и больше человек никогда не появляется, и неизвестно. Оказал ты пользу, не оказал ты пользу, нормально ты сделал, плохо ты сделал. То есть это люди, которые остаются в некотором вакууме без обратной связи относительно их работы и без конкретного подчеркивания результативности их действий. Это огромный фактор стресса и фактор риска, ведущий к эмоциональному выгоранию. Понятно, что у врачей, знаете, все супер очевидно, но если мы возьмем какого-нибудь менеджера, у него все примерно то же самое. Я помню, когда я работала в рекламе, вот ты делаешь, а потом какая-то финтифлюшка вышла на рекламный рынок, я не знаю, там какое-нибудь 3 слова на каком-нибудь билборде написали или еще что-нибудь. И ты такой: я потратил 7 месяцев своей жизни на эту фигню. И это всего лишь 3 слова. Черт побери, моя жизнь бессмысленна. Я занимаюсь какой-то ерундой. То же самое, не знаю, менеджеры в крупных корпорациях. Они вообще крутят какой-то маленький процессик, и они совершенно могут не видеть, как это влияет на большой результат. Да, не знаю, там, да, я каждый месяц считаю всем бонусы, но я не вижу, чтобы люди от этого радовались, чтобы кому-то это приносило пользу, что кто-то был или не был счастлив от этого. И это тоже огромный фактор риска эмоционального выгорания. Мы можем так много профессий перебирать, в которых в любом случае будет этот фактор. И третья такая большая категория, я помню, что я называла 4, но они по факту первые 2 слились в одно. Вот. И третий такой большой фактор – это отношения на работе. Если, представьте, вообще отношения – это супер важная часть. Мне кажется, у меня сейчас может, знаете, ролик за роликом, почему отношения важны, типа рекомендации, мои же собственные ролики, потому что я все время про это говорю. Самое важное – это отношения, это то, как мы друг к другу относимся, то, как мы друг с другом разговариваем. Когда-нибудь я соберусь с духом и силами и сделаю курс на эту тему, но пока я еще не могу собраться с духом и силами, и немножко не хватает мне на это. Так вот, это отношения на работе. Представьте, вы с этими людьми проводите 6-7 часов своей жизни, каждый божий день. Кому-то не везет, и он проводит 6 дней в неделю, а не 5 дней в неделю со своими коллегами. И представьте, если коллеги не самые надежные люди, вы не можете с ними договориться, они не говорят вам вообще ничего позитивного, нет никакой хорошей обратной связи, от вас бесконечно что-то требуют и так далее. Это же ад, просто твоя жизнь в этот момент превращается в ад. И ты попадаешь в ситуацию, в которой, выгорание примерно вот у тебя уже до носу, и сейчас оно будет распространяться, как чужое, захватывать все твое тело. Потому что именно качество отношений также будет сильно влиять на уровень стресса, на самоощущение, на самоидентификацию, на самопрезентацию. Знаете, одно дело, ты приходишь, расскажешь своим коллегам о какой-то классной идее, которая тебе пришла в голову, и они тебе говорят: блин, класс, супер, давай попробуем. А другое дело, ты приходишь, рассказываешь какую-нибудь классную идею, которая пришла тебе в голову, и они такие: господи, задолбала уже своими идеями вообще. Пусть сама идет и делает. Мы-то что, ей должны же? Вообще. И в этот момент у тебя внутри так все вниз падает, и ты чувствуешь себя прям сильно не очень. Ребят, наверное, вы уже слышали, и все же на моем канале теперь появилось спонсорство. Вы можете стать спонсором первого уровня, который будет значить супер благодарность мне за то, что я делаю, и я сразу же буду в первую очередь отвечать только на ваши комментарии, потому что их появилось сейчас много, я не всегда на все успеваю. Вот такая вот будет опция. И спонсорство второго уровня – это раз в месяц мы с вами будем встречаться, выбирать тему, и я буду освещать более глубоко, давать конкретные инструменты для проработки, какие-то техники.
и у нас будет такой вот типа супер близкий, супер тесный контакт. Для того, чтобы понять, что же это за вебинар, мы решили сделать первый вебинар для всех. Мы либо уже его провели, и тогда вы найдете ссылку в описании к этому ролику, либо мы еще будем его проводить только, поэтому подписывайтесь на соцсети, следите за датой выхода этого прекрасного вебинара, чтобы вы точно понимали, на что вы подписываетесь, становясь моими спонсорами. Приятного просмотра дальше! Что делать, если ты уже находишься в состоянии эмоционального выгорания? Ну, во-первых, необходимо пойти к специалисту, будь то психолог, будь то психотерапевт, будь то психиатр, для того, чтобы вообще выяснить уровень стресса, понять, насколько ты обессилен, обесточен, и что тебе может в этой ситуации помочь. Иногда помогает хороший 2-недельный отпуск, иногда, простите, нужны антидепрессанты, потому что состояние психики уже такое, что хороший 2-недельный отпуск не приводит к тому, что психика успокаивается, вам становится хорошо, и вы готовы вернуться к деятельности. Поэтому очень важно обязательно обратиться к специалисту для того, чтобы определить, в какой точке вы находитесь. Также есть разные опросники. Есть опросник Maslach, тоже, по-моему, канадский опросник. Для того, чтобы определить степень выгорания, вы можете им воспользоваться. Но я всегда рекомендую лучше сходить к психологу. Сейчас есть целое направление психологов, кто именно занимается эмоциональным выгоранием. Лучше другой человек посмотрит, подспрашивает, проверит и точно скажет вам, в какой вы точке. В какой момент вам стоит задуматься, что что-то идет не так. Если вы каждый понедельник воспринимаете просто как «ненавижу». Да, если вы вообще не радуетесь даже большим, крупным успехам, не знаю, завершение проекта или еще что-то, вам все это вот уже здесь сидит. Если вы не можете общаться с своими коллегами, они вызывают у вас слезы или, наоборот, сильное раздражение. Если ваш начальник вызывает у вас адское раздражение, вы не хотите его видеть, знать, слышать, представлять вообще ничего из этого. Да? Если вы не можете никак сосредоточиться на том, что вы делаете, знаете, как все разваливается. Если вы работаете, выходите с работы и продолжаете думать, засыпаете, просыпаетесь с этими мыслями. Если у вас испортился сон, если у вас испортился аппетит, если вы чувствуете, что вы стали чаще болеть, все это такие уже сигналы, что пора бы сходить к специалисту и узнать, что с вами происходит. И тоже, мне кажется, такая классика жанра по поводу того, что обычно меня спрашивают про выгорание. Какие превентивные меры, простите. Есть несколько слов, которые я до сих пор не могу правильно произнести. Кстати, одно из них – крем-брюле. Даже не пытайтесь меня поправить. Очень много людей приложило кучу усилий для того, чтобы я училась говорить это слово правильно. Ну, вот так, я так его говорю, ну, что поделать. Вот с превентивными мерами примерно то же самое. Баланс. Самая важная мера – баланс. У вас есть определенное количество часов, в которые вы работаете. Не нужно их увеличивать. Это не приведет ни к каким результатам. Иногда это помогает, но это типа исключение из правил, а не какое-то постоянное правило. Что еще важно? Важно качественно отдыхать. Будет ролик отдельно про то, как качественно отдыхать, чтобы действительно психика ваша разгружалась. Потому что мы считаем, что сейчас я поработал 12 часов, и у меня будет супер отдых, я буду читать. И ты просто такой, в смысле? Сейчас супер отдых, это просто лечь и ничего не делать, чилить, не читать, не надо как бы с одного на другое. Важно, что если вы замечаете с собой какие-то элементы выгорания, все-таки начать сигнализировать другим людям, там, вашему начальнику, еще кому-то. Если люди на это не реагируют, неплохо было бы задуматься, может быть, даже о смене коллектива. Я знаю, что это звучит ужасно, и сейчас в меня полетит кучу стрел того, что как же так же, да, это... я вот просто, правда, считаю, что иногда и это тоже классная вообще мера защиты о себе, заботы о себе и любви к себе. У меня упала сережка. Вы увидели мое смешное лицо.
Вот, она просто перегорела, поэтому она упала. Она устала выполнять свою монотонную работу, держаться за мою мочку. Что еще важно, ну, как важно себя еще оберегать? Все-таки старайтесь выстраивать более дружелюбные отношения с вашими коллегами. Обязательно заведите себе дневничок, где вы молодец, что вы сделали по работе, для того, чтобы отмечать все-таки свои достижения, а не складывать их куда-то в небытие. Да, их нужно подчеркивать и себе напоминать о том, что вы вообще-то бываете эффективные, и вообще то, что вы делаете, приносит пользу другим людям. Ну и правда, не бойтесь обращаться к специалистам за помощью. Я всегда за это. Со специалистов. Мне кажется, я сказала все важное. И если я чего-то не договорила, у вас остались какие-то вопросы по поводу выгорания. Вот еще классика жанра. Что делать руководителям, чтобы их сотрудники не выгорали? Тоже классика жанра, все почему меня об этом спрашивают. Все очень просто. Хвалите, подчеркивайте, распределяйте нагрузку, тыкайте палочкой в сотрудника и проверяйте, как он там жив или уже не дышит. Все, он там... Вот, и помогайте справляться с трудностями. Не бейте палки по голове и не говорите: «Ах ты дурак! Какие ты тут вообще, что ты тут наделал?» Поддерживайте человека, и это будет давать свои плоды. Задавайте ваши вопросы, подписывайтесь на мой канал, уважайте мой труд, подчеркивайте вы тем самым. Я, знаете, как радуюсь, когда у меня новые подписки. Это прям удовольствие. Помогите мне не выгореть и не забросить мой канал. Поддерживайте своих близких, поддерживайте себя в деятельности. Обязательно помните про баланс, обязательно помните про то, что нужно и важно отдыхать. Ждите следующий ролик про отдых. И я всем желаю классной работы, хороших отпусков и прекрасных наполняющих вас выходных. Всем пока!